Депутаты Карельского парламента опасаются, что в этом году ситуация может повториться. Соглашение о предоставлении районам 150 миллионов рублей должны были подписать 1 февраля и до сих пор не подписали. Как сообщили представители Минтранса, органы местного самоуправления не подготовили проектную документацию. С этим и связана задержка. В марте мы основную массу соглашений заключим. Одновременно у органов местного самоуправления уже будет проектная документация, что позволит им оперативно приступить к проведению конкурсных процедур. Однако главная проблема в другом. Как сообщают в министерстве, около 70% карельских дорог местного значения находятся в неудовлетворительном состоянии. По оценкам ведомства, 150 миллионов рублей, которые должны получить районы в этом году, хватит на ремонт 1% ненормативных автотрасс.